गिरिराज गोवर्धन। ओके okay. मैं भी यार नागर इतना चैलेंज नागर वेस्टर्न कंट्री लाइव कल तो है वी कैन लिसनिंग हरि कथा हरे कृष्णा टेलिंग दिस इज सो दिस इज यू नो दिस ब्रज गोपी दे आर ग्लोरी यू नो दे आर ग्लोरी टू दिस गिरिराज गोवर्धन यू नो दे आर द बेणु गीत वन श्लोक इज द दे आर टेलिंग हंताय अद्रि अबला हरिदास वर्ज जत राम कृष्ण चरण स्पर्शम प्रमोदम मानम तनोति सह गो गणयोर स्तयोर्ज पानी अशुभ सर कंद कंद मुलई दिस श्लोक देर ग्लोरीज देर डूइंग ग्लोरीज टू दिस गिरिराज गोवर्धन नाउ देर दिस ब्रज अल ब्रज को भी देर टेलिंग दिस वेणु गीत श्लोक टेलिंग हंताय अद्रि अबला हरिदास ब्रज हंताय मीनिंग देर फाई एंड टू मी देर देर टेलिंग our life becomes the useless you know useless well, why then they are telling you know everybody they are doing so much service to krishna so when they are saying you know this is the cloud well, oh krishna when going to cow grazing you know this krishna's color and this cloud color is the same they are thinking oh krishna is the our friend you know krishna our Krishna is the our friend. Why you are same color? Then they are given nice water like this Fuara. You know they are given water. They are given nice water to Krishna. Oh, not our. Then how they are doing service and when you are going some, you know where is the some sunrise. You know like this you are huge umbrella. Sometimes what is he doing? Like the, where the Krishna going and this side he is the going. Oh, give shadow to Krishna. You know they are doing so much service to Krishna, and they are telling you, sir. You know, everybody there are many way they are service to Krishna, but hantaya meaning our life is completely useless. Why you are did not doing any service to Krishna? You know, any service to Krishna. So then they are used to this slok. You know they are used to slog hantaya adri avala hariyad varja. But how you can get the service of Krishna? I am telling without mercy of this Giriraj Govardhan, yeah, then you cannot attend any service to Krishna. No, they cannot attend any service to Krishna. They are telling hantaya. This meaning why? Well, Giriraj Govardhan. Who is the Giriraj Govardhan? Then all Braj Gopis they are telling. This is the Haridas Varja. Among the all Haridas, he is the topmost Haridas. You know, he is the topmost Haridas. You know, so they are telling Hantaya, meaning how he can enter the service of this is the Krishna, telling without mercy of any Vaishnavas, then he cannot attend to any service. No, so telling among the telling you know mahat kripa bina kon karme bhakti nahi krishna bhakti dure rahu sansar nahek hai that's meaning mahat kripa bina meaning if some great sadhu mahat mean mahan purush great sadhu you know mahat kripa bina kon karme bhakti nahi meaning without mercy of you know without mercy of any great you know great personality you cannot attend to any service only mercy of a Vaishnavas then you can attend to bhakti but among the kon kar krishna bhakti dure rahu sansar na hai kai no krishna bhakti is so far but this is sansar na hai kai meaning even this is the material world you know this is the material You know, desire is not moved to our heart. So how you can attend this Krishna bhakti? So among the who is the, this great personality? This is the Giriraj Govardhan is the great personality. He is the great personality. So without mercy of Giriraj Govardhan, then you can attend to anything.
Okay, when to translate? Прежде всего, я предлагаю поклоны моему духовному учителю, Нити Лилу Правишну Омишну Пад, Аштута Рашата, Шри Шриман Бхакти Шри Рупи Сиданти Гасвай Махараджу. Затем такие же поклоны предлагаю моему Шихре духовному учителю, Нити Лилу Правишну Омишну Пад, Аштута Рашата Бхакти Риданти Шри Нарани Гасвай Махараджу, всем вайшнавам и вайшнаве. Парикрама переехала на Говардхан, где мы посещаем разные места, и поэтому сегодня мы послушаем о славе самого Гирираджа Говардхана. Раджагопи прославляют его в Вену Гитти. Они говорят «Хантаям Адрир Абала Харидаса Варья». «Хантаям» — «Ханта» — это восклицание «О». Гопи сокрушаются. Они говорят «Хантаям, наша жизнь бесполезна». И в Раджагопи думают, что все служат Кришне, кроме них самих. И они приводят разные примеры. В Раджагопи говорят «Вот посмотрите, как тучи служат Кришне». Они считают Кришну своим другом, потому что у них похожий цвет тела. А тучи темные, и у Кришны цвет тела такой же, как темная грозовая тучка. И поэтому тучи думают, Кришна наш друг. У него такой же цвет тела, очень похожий на наш. Поэтому мы будем служить ему. Как Раджа-гопи думают, как тучки служат Кришне? Например, когда жарко, тучи собираются в небе и плевают Кришну капельками прохладного дождя. Так они служат ему. Кроме того, тучи заслоняют Кришну от солнца так же, как зонтик. Так они многими способами по-разному служат Шри Кришне. Но в Раджа-гопи думают «Хантаям, тучи настолько возвышены, они так чудесно служат Шри Кришне, а наша жизнь бесполезна, мы не воздаем никакого служения Шри Кришне». Как же можно обрести служение Ему? Без милости Гирираджа Говардхана невозможно совершать никакое служение Шри Кришне. Почему? В Раджа-гопи далее объясняют. Они вначале сокрушаются, «Хантаям Адрир Абала». Они сначала говорят, что мы не можем служить Шри Кришне, а затем объясняют «Харидаса Варья», потому что для служения Шри Кришне нужно обрести милость Харидаса Варьи, то есть лучшего среди слуг Хари. Это означает, что без милости вайшнавов, без милости святых людей мы не сможем служить Господу. Говорится, Махат крипа вина, кона карма бхакти ной, Кришна бхакти дури рахо самсара нахикшой. Без милости чистого преданного невозможно совершать бхакти, невозможно заниматься чистым преданным служением. Далее говорится, что уж говорить о бхакти. Невозможно даже очиститься от материальных желаний, которые у нас есть. То есть даже такую относительно незначительную духовную цель, как освобождение от материальных желаний, мы не можем обрести своими усилиями. Нам необходима милость святого, необходима милость вайшнава. Что уж говорить о бхакти. Если мы хотим бхакти, несомненно, нам необходима милость вайшнава. Без этого мы не сможем обрести чистое преданное служение Господу. И кто же является таким вайшнавом? Кто является такой возвышенной личностью, которая может подарить нам бхакти, благодаря которой мы сможем служить Шри Кришне? Это Гирирадж Говардхан. So here, you know, so telling, then all Braj Gopi is telling, oh, you can go to here, well, you can take shower of this is the Manasi Ganga. Then you take darshan of this Haridev. Yeah, this Haridev is the predominant deity of this Giriraj Govardhan. So when this is the Hari, Hari meaning is the what? Who is the our all kind of problem, who is the move? So this is the Haridev, meaning is the he is the predominant deity of who is the move the our all kind of problem. So they are telling now you go to take darshan of Haridev. When take darshan of Haridev, then what happening? Our all problem is the move the our all problem. Yeah, move the our problem. So you take darshan of Haridev, then you try go to Haridev, and then you can do service of Giriraj Govardhan. В Раджа-гопи говорят, что нужно, что им нужно сначала, они обсуждают между собой. Давайте сначала отправимся на Манаси-гангу и получим там даршан Харидева. Это божество, которое главенствует на Говардхане. Что означает Хари? Хари — это тот, кто устраняет все трудности, все препятствия. Дев-божество. То есть Хари, Дев — это то божество, которое поможет разрешить все наши препятствия, все наши трудности. Поэтому Раджа-гопи думают,
и советуются между собой. Давайте сначала пойдем к Хридеву, увидим его, по его милости все наши трудности будут разрешены, и мы сможем потом слушать Кириллу Гавардану. Yes, so they are telling this is a mercy of Haridev or mercy of Haridev, you know, then attend you service of Krishna. So now they are telling is the who is the Giriraj Govardhan, he is the Haridas of Varja. Among the all Haridas is the Sakal Nenina. So they are telling the three kind of Haridas. No? First number Haridas is the Yudhishthira Maharaj. Yeah. And second is the Uddhava. And third is the Sigiriraj Govardhan. Now telling first Haridas is the Yudhishthira Maharaj. How is the Haridas? Haridas, you know, how is the Haridas? So telling this is the Yudhishthira Maharaj, you know, Krishna always staying house of, you know, he's staying house of the Pancha Pandavas. Like this Vane, he's the friend, you know, he's the friend. Also Arjuna, he's the best friend of Krishna. And when Krishna meet you with Bhimsen, sometime Krishna, you know, he's the first foot of Bhimsen. Why? Bhimsen is the older. And when Yudhishthira Maharaj, you know, he have some sakya mood also, and he have little bit also, he have friendship mood also, you know, friendship mood also. Sakya mood, friendship mood, and he also some little bit vatsala mood. Why? He's the elder, you know, elder more than Krishna. So Krishna when meet with Yudhishthira Maharaj, sometime this is the he take also food dash to Yudhishthira Maharaj, even pranam to Yudhishthira Maharaj. So Krishna always take the house of Pandavas, you know. So Narada sometime telling, you know, Yudhishthira, you are don't know what is the glory of your. When you saw money time out of your house, you know, out of your house, so many rishi muni, they are lying. There was a darshan of Krishna. But now this same Krishna, he is in your house. He's playing you to gambling. They are doing joking with you. You know, they are talking with you. So Krishna is the, you know, so many way they are service to Pandavas. And he's doing service to Pandavas. So this is the Yudhishthira Maharaj when he's doing some jagya, the Rajasuya jagya, you know, Rajasuya jagya. Why they are arranged to this Rajasuya Jagya? Who can do this Rajasuya Jagya? If whole world king, they are under of some person, then he doing the Rajasuya Jagya. You know, then possible do Rajasuya Jagya. But why Yudhishthira Maharaj arrange this Rajasuya Jagya? Why they make to Krishna is the supreme personality of Godhead. You know, he want became very glorious Krishna. This is some rule, you know, among the all rishi, muni, demigods, fast worship to whom? You know, they are worship to Krishna, you know, they are worship to Krishna. So they are going to the Rajasuya Jagya. So they are telling many way. This is the Yudhishthira Maharaj, the Haridas, you know. And the second Haridas, Bar, who is more than this is the Uddhava. Итак, по милости Харидева можно обрести служение Шри Кришне. Кто является таким Харидевом? Гирирадж Гавардан. Он Харидаса Варья, лучший среди слуг Хари. Сколько есть таких выдающихся слуг Харидасов Господа Шри Кришны? Их существует трое. Первый – это Юдиштира Махарадж, второй – Уддава и третий – сам Гирирадж Гавардан, по возрастающей. То есть сначала идет Юдиштира, его превосходит Уддава, и несравненный слуга – это Кирирадж Гавардан. Сначала поговорим о Юдиштире Махарадже, как он служит Шри Кришне. Шри Кришна всегда жил во дворце пяти пандавов, как их друг. Более того, Арджуна являлся лучшим другом Шри Кришны. Когда Кришна встречался с пандавами, он иногда касался пыли со стоп Бхимы,
Почему? Потому что Бхима был старшим его по возрасту, и таким образом Кришна выражал ему почтение. Какое настроение у Юдхиштхиры Махараджа по отношению к Кришне? Там есть немного сакхи, немного отношения к Кришне как к другу, и также немного ватсали, немного родительских чувств Господу. Почему? Потому что Юдхиштхира Махарадж немного старше Шри Кришны. Поэтому он как бы покровительствует ему, относится к нему и как друг, и также проявляет родительское участие и заботу. Поэтому Кришна, когда встречал Юдхиштхиру Махараджа, он также предлагал ему пранамы, то есть кланялся, и касался плиз его стоп. Нарда однажды сказал Юдхиштхире Махараджи: «О, Юдхиштхира Махарадж, ты не знаешь своей собственной славы. Многие риши и муни с самого утра буквально выстраиваются в очередь, чтобы получить даршан Верховной Личности Господа Шри Кришны. Однако что делает этот Верховный Господь? Он пребывает в твоем доме. Он шутит с вами, с пандавами, разговаривает, играет. То есть многими способами Кришна проявлял свою любовь по отношению к пандавам и так служил им». Еще один пример, как проявилось служение Юдхиштхиры Махараджа. Он провел раджасую ягью. Это непростая ягья, непростое подношение. Его мог провести только царь, император всего мира, которому покорились все остальные правители. Для чего Кришна провел эту раджасую ягью? Не для себя. Он провел ее, чтобы установить, что именно Кришна – Верховный Господь. Именно Ему нужно поклоняться первым. Именно Его нужно прославить в первую очередь. Потому что на любой яге выбирают, кому поклоняться первым. И Юдхиштхира Махарадж установил, что среди всех риши, мудрецов, муни, среди всех полубогов, кому нужно поклоняться первым? Господу Шри Кришне. Поэтому он является Харидас. Он многими-многими способами, Юдхиштхира Махарадж, служит Шри Кришне. Второй Харидас, второй выдающийся слуга Господа Кришны, это Уддава. Его служение превосходит служение Юдхиштхира Махараджа. Das Bar is the Uddhav, you know. The Uddhav is a very, very important. He is very, very near, near to Krishna. He is the telling Krishna Pravaramantri, Krishna Daita Saha, this Brihaspati Sakyad Uddhav. Это мама ее, да? Она, как на маму походит вообще, Галя? Микрофоны. Я маму-то не видела. So he is the telling who is the Brishnam Prabharamantri? He is the, you know, if Krishna, he wants something, he take advice from Uddhav. Uddhav, he gave advice, like this one, a minister, you know. He like this one, minister. So, Brishna, Krishna said, Daita Sakha. He also paint up Krishna also. He is so much dear to Krishna. And he is the Who is the disciple of Brihaspati. Why? He is very, very intelligent. Very, very intelligent. So, he is the very, very intelligent, you know. So he sent to him this heavenly planet. So he went to heavenly planet and learning all, you know, knowledge he got from Brihaspati. So, Shishya Uddhava Buddhi Sattam, and who is the Uddhava with the Buddhi, living very, very intelligent, among very Sattam, meaning the very high class of this, the intelligent, and completely the pure. So, Krishna, he telling for this Uddhava, live Uddhava, you are so much nearest to me. Even, you know, he telling, even is the my son, who is the his son, Brahma, you know, how much you are me very, you know, intimate friend like this Brahma also not like, even if Brahma is the my son, you know, the level of Narayan, he is the manifested, he is my son. Son is the very nearest, but my son is the not like nearest to me. Even, you know, Shiva, he telling Hari Har Ekatma, he is the not different to Krishna, you know, why? Lord telling Sadhava Hridayam Muhyam, Sadhunam Hridayam Duham. Sadhu is the my heart, I am staying the heart of Sadhu. So Shankar Shiva is the Vaishnava Nam Jatha Sambho. Among the all Vaishnava is the great Vaishnava. Huh? Great Vaishnava Sambho. Even my wife, you know, wife is so near dearest to,
Why? But not like you, my Lakshmi also knows so much dearest to me. And even Baladeva Prabhu, the Baladeva Prabhu is not different to Krishna. Only Krishna look like black, and this is the Baladeva Prabhu look like white. You know, that only different, but they're same, you know, not different. Even Baladeva Prabhu also not dearest to even my me. You know, how I also know so dearest and nearest to me, how you are nearest and dearest to me, you know, like this Uddhav. So, please, the Uddhav, he is a Buddhi Satam. When Krishna, you want to send to somebody to Mathura, then he's thinking, whom I can send to Mathura? Who is the go to Mathura? He understand Braj Gopi's love and love to Braj Gopi, you know. How who is the understand? Then he saw only here one person who is the Uddhav, who can little bit understand, you know, what is the Braj Prem only. But if he is not completely qualified person, you know, not completely qualified person, you know, there is the one, the college they are. What is college? This is the Prem college, you know. But who is the principal? Well, Srimati Radharani. Well, who is the professor? This is Braj Gopi. You know, like this is, or India, I don't know what is the, your country or India. If some college, the very high class of college, you know, ordinary student cannot admit there, you know, ordinary person cannot attend there, admit there. Who is the very qualified, you know, person, only he can admit to there. So think, you know, whom I can send, who is the go to higher bridge and admit to this college and understand, you know, Braj Gopi's love and affection is the understand. Well, why Krishna he sent this Uddhava? Well, so rigid. Now, what happened? Krishna is feeling so much separation from Braj Gopi. And the Brajavasi also, they are feeling so much separation from Krishna. But what happening? If you are so much depression, you have so much thinking about somebody. But if you are somebody who is the understand mood, your mood understand, you know, somebody if understand your mood, if there are so many people that are happening, then you can, you are sad, you know, you can distribute to somebody. Oh, I am this situation, I am this situation. Then what happening, your heart became very halka. Halka means heart telling. Your heart became, your pain move. But if you cannot tell to your sadness, you are inside always thinking, then what happening? Then you are become mad, you know, then you become mad. So like this, Krishna now you think, whom I am sent to this, whom I can send to in this Vrindavan, who is the, go to there, and there admit to this college, and study this Prem. And when he understand and came to this, return to Mathura, then I can tell to what is the my situation, what is the my problem, you know, then you can share my sadness. So only he saw one qualified person, only Uddhav, no anybody else, you know. Uddhav is the one person. So Uddhav is the always in the childhood, that time, what happening? Childhood, always take the Krishna's deities, always playing with him. And when he's sleeping also, take this Krishna deity in the lap, and he's sleeping. And when this is Uddhav, you know, where is the Uddhav? He is playing with Krishna. When this mother calling, oh, Uddhav, you came, take prasad. Well, I have no time, you know. He did not go to eating the prasad. So he's the very nearest, dearest to Krishna. So telling second Haridas bar is the Uddhav, you know. And can tell him. Харидас, первый выдающийся слуга Господа Кришны, это Юдхиштхира Махарадж. Второй – Уддава. Уддава выше. Почему он выше? Уддава очень близок, очень дорог Шри Кришне. Про него говорят «Вришни нам правара мантри, Кришна сья дайта сака, шиши брихаспати сакшат, удхава будхи саттама». «Вришни нам правара мантри». Уддава выступал как мантри, как советник, министр Кришны. Казалось бы, Кришна – Верховный Господь. Какой советник ему может потребоваться? Однако Уддава был столь разумным, столь сведущим, квалифицированным, достойным, что Кришна прибегал к его советам. То есть, первое, он выдающийся советник, очень разумный. Кришна сья дайта сакха.
Дайдасака, он дорогой Сак, дорогой друг Шри Кришна. Далее. Шашьё Брихаспати Сакшат, он ученик самого Брихаспати. Удава не нашел никого достойного, кого бы мог принять своим учителем, кто бы мог научить его, кто бы превосходил его по знаниям, по уровню интеллекта на земле, в смертной обители. И он поэтому отправился в райскую обитель, чтобы найти там своего учителя. И стал учителем Брихаспати Сакшат, самого Брихаспати, учителя полубогов. То есть никто менее квалифицированный, чем учитель полубогов, не смог стать учителем Удвы, просто потому что Удва был необычайно разумный. И поэтому далее говорится «Удхва Будхи Саттама». Его будхи, его разум Саттама высочайшего уровня, очень сильный, очень чистый. То есть Удва необычайно квалифицированный со всех точек зрения. Кроме того, сам Кришна, описывая, насколько Удва дорог, насколько он близок ему, признается в следующем. Он говорит: «О, Удва, даже мой сын Брама не так дорог мне, как ты сам, как не так дорог мне, как ты, Удва». Как появился Брама? Он появился на лотосе, который вырос из пука Господа Нараяны. То есть поэтому Брама как бы сын Господа, поскольку он появился из его тела. Однако Кришна говорит, что Удава, сын обычно очень дорог, но ты дороже мне, чем мой сын, ты дороже мне, чем Брама. Далее Кришна признается: Удава, ты также дороже мне, чем Шива, хотя говорится Хари, Хара, Экатма. Экатма, одна душа, Хари и Хара, то есть Господь Кришна и Господь Шива не отлично, они одна душа, настолько они близки, настолько они связаны между собой. Однако Кришна говорит Удаве: о Удава, даже Шива, Хари-Харай-Катма, который не отличен от меня, который одна атма, со мной одна душа, даже он не так дорог мне, как ты, Уддава. Кришна говорит: садхаво хридаям махьям, садхунам хридаям твам ахам, там мат аньетте наджананти нахам тупьё манакапи. Почему Кришна говорит так? Потому что преданные всегда находятся в его сердце, а Кришна всегда пребывает в сердцах своих преданных. И преданные не знают никого и не хотят знать никого, ничего, кроме Господа Шри Кришны. И он никого не хочет знать, кроме своих преданных. Поэтому преданные занимают особое место в его сердце. Шива — необычная личность. Говорится «Вайшнаванам Ядхасам Шамбо». «Вайшнаванам Ядха», то есть лучший среди вайшнава, среди преданных Господа — это Шива. Однако Удава превосходит даже Шиву. Он еще выше, чем, казалось бы, самый лучший преданный, чем самый лучший вайшнав Шиваджи. Далее Кришна говорит: даже моя супруга Лакшми не так дорога мне, как ты, Удава, хотя жена обычно очень дорога своему мужу. И Кришна далее продолжает: даже мой брат Баладева не дорог мне так, как ты, Удава, хотя Баладева не отличен от Кришны. У них разница только в цвете. Кришна темного цвета, а Баладева светлый. А так нет никакой разницы между Баладевой и Кришной. Однако, несмотря на такую близость с Баладевой, Удава еще ближе к Кришне. И далее Кришна заключает: «О, Удава, даже я сам, не только вышеперечисленные все личности, не только... не только все, кого я перечислил выше, необычайно... не только все, кого перечислил выше, дороги мне менее, чем ты. Даже я сам, Удава, дорог себе менее, чем ты». Когда Кришна захотел отправить кого-то из Мадхуры во Вриндаван, чтобы этот человек понял славу в Раджа-Гопи, он остановил свой выбор на Кришне. Он понял, что из всех личностей, которые были в Мадхуре, только Удава мог быть способен хотя бы немного понять славу в Раджа-Гопи, понять славу в Раджа-Према, любви в Раджа. И то не полностью. Почему? Во Врадже есть университет любви, университет премы, в котором Радхарани является ректором, настоятелем. А в Раджа-Гопи девушки в Радже являются профессором. В Индии, я не знаю, как в вашей стране, есть университеты очень высокого класса, премиум-класса, куда очень тяжело поступить. Только очень квалифицированные, очень достойные соискатели, абитуриенты могут быть приняты в такое элитное учебное заведение. И вот школа в Раджа-Премы, университет в Раджа-Премы является таким возвышенным образовательным учреждением премиум-класса. Туда не всех принимают, только самых достойных. И Кришна думал: кого же мне отправить? Кто сможет поступить в этот университет?
Кто сможет понять настроение в Раджа-Гопи, обучиться у них их высочайшей любви? И он остановил свой выбор только на Уддаве, потому что он понял, что только Уддава сможет поступить. Он не сможет понять все тонкости любви в Раджа-Гопи, но что-то он сможет понять. Почему Кришна поступил так? Зачем он вообще кого-то отправил во Врадж учиться этой высочайшей любви? Дело в том, что Кришна испытывал сильнейшую, нестерпимую разлуку по Враджа-Гопи, а Враджа-Васи скучали по Кришне. И Кришне очень хотелось поделиться тем, что было у него на сердце, своими чувствами с кем-либо, чтобы кто-то мог разделить его боль, мог понять, что он испытывает. Ведь когда рядом с вами есть кто-то, кто понимает ваши чувства, кто понимает ваше сердце, кому вы можете открыться, кто вас поймет, тогда вы можете поговорить с ним, вы можете выговориться, вы можете рассказать о том, что вы испытываете, и вам станет легче. Иначе вы просто можете сойти с ума от тех переживаний, которые у вас на сердце, потому что вам не с кем поделиться, и эти чувства обуревают вас, вы не в силах совладать с ними. Поэтому Кришна думал, если Уддава поступит в этот университет, в Раджа-Гопи, поймет хотя бы немножко их любовь, их чистое преданное служение мне, тогда Уддава сможет вернуться, думал Кришна, и тогда я смогу поделиться с ним тем, что у меня на сердце. Тогда я смогу выразить свои чувства. Уддава сможет хотя бы немного понять, и мне станет легче, потому что Кришне не с кем было поделиться Мадхури тем, что он чувствовал. Поэтому он послал Уддаву. Уддава с самого детства был исключительно предан Шри Кришне. Он всегда играл с божеством Кришны и даже спал тоже с этим божеством. Когда мама звала его принять просад, принять пищу, он отвечал, мне некогда. То есть он постоянно с самого детства был погружен в служение Господу Шри Кришне, в мысли о нем. Поэтому он является вторым харидасом, вторым выдающимся слугой Хари, который превосходит Юдхиштхира Махараджа. This is the Haridas Barja. I tell you, Haridas Barja. Among the Haridas, who is the topmost Haridas? You know, who is the topmost Haridas? Giriraj Govardhan. Well, how he is the topmost Haridas? How? So tell you, Paniya Suyava Sarakanda Mulai. That meaning, when somebody, see the many Giriraj Govardhan is doing service like this. When somebody come in your house, then what are you doing? You are give some asana, you know? For sitting, give some asana. So when Krishna is coming to Giriraj Govardhan, there is a very nice throne, nice throne, you know, singhasan there. For Krishna, he making their golden throne they are making. And also there are nice cave also there. You know, when like this hot season, enter the cave, there are not any hot. And when the cold season enter this cave, they are not any cold, you know. And they are paniya meaning they are nice stream also they are for drinking the very cool water they are. Yeah, paniya suya kandara kandamulai, meaning kandamula meaning they are like a sweet potato like this, you know, sweet potato they are. Comes sweet potato they are. And they are also nice fruit, apple. So Kavi Karnapur is the explain another Vrindavan Chakku. This is you know only one kind of fruit. But this is Giriraj Govardhan for Krishna, one tree. You can saw there are banana also, there are mango also, there are grape also, there are pennygrade also. So one tree can saw all kind of fruit available to one tree. So Vrindavan for Krishna. He asked the arrange for Krishna, one tree can available to all kind of fruit and all kind of flower also like this when Krishna coming, you are gave some flower, his lotus feet. So Giriraj Govardhan, there's a one tree, all kind of flower, belly, chameli, jui, ketaki, malati, this is the rose, all flowers are available, this one tree. Yeah, you know only one tree. You can saw there one kind of leaf, well, this Giriraj Govardhan, all kind of leaf is present to Giriraj Govardhan. He make for Krishna very nice punja made by flower, sometime made by, this is the leaf, you know. They make nice punja also available, this Giriraj Govardhan. And like this, through this Panchamrita, you are take sour of this is the Giriraj Govardhan, this is by Panchamrita, there everything available.
like this honey. They are also bee also they are make very nice. They are, you know, they are making bee, they're making hotel. There is a honey also available. And there are sugar canny also there, you know, tree. You can collect it there from sweet also. And they are also available the milk. Cow there eat this grass. And when grass, then the milk also there available. And sometimes this milk, you know, their cow gave some milk, make some there also yogurt also this milk. You can collect it also ghee also like this panchamrita. They are also available. Panchamrita also available there. Panchamrita, you know, they are. So every way this Giriraj Govardhan, he doing the service of Krishna. You know, he doing service of Krishna. So Gurudev telling, why this Giriraj become a store? So Gurudev he gave 2-3 you know, example. Why he become a store? If example like this, Krishna telling Pramada Madan Lila Kandari Kandari. He's doing very sweet pastime into this cave of Giriraj and this Kunja. If Krishna he doing cave and Kunja sweet pastime, Sringar pastime, you know, Sringar pastime, how possible if somebody present somebody part of you, not possible Krishna meet with Gopistra Dharan, you know, like this bathroom, you know, in the bathroom. Anyhow, you can try to take a shower. Anyhow, you take a shower. Why? You know, he's a stone. You know, the stone. They cannot look anything. Like this, Giriraj Govardhan, he become a stone. Why? So he became a stone. Krishna, anyhow, any ways, he can do sweet pastime with Braj Gopi and Srimati Radharani. So he became a stone. One reason. Second reason is the stone, you know. Stone is the, you know, they are telling 8 kind of symptom of this prem. Sved, Kampa, Asru, Pullag, Vaivarna, Bepatu. You know, they are one stand. You know, when this Giriraj Krishna, when coming this Giriraj Govardhan, when he put this lotus feet, then what happening? This Giriraj Govardhan stand, you know, this one is the prem, this symptom of this prem. So he's become stone. But you can saw this Giriraj Govardhan. You know, this is like this Krishna who is playing this Krishna Giriraj Govardhan. He melted. You can see this Giriraj form is like he melted form. You take any stone of this Giriraj Govardhan, you can see they are not rough. They are so plain, you know, so vitally soft Giriraj Govardhan. Like you are kept soured by this ghee, you know, put the ghee. So this is the soft this Giriraj Govardhan stone. So Giriraj Govardhan, he wanted to be service of Krishna. So he became the stone, form of this the stone. So this way, this Giriraj Govardhan is the, so this name is the Govardhana. That is the meaning of Govardhana. Go meaning senses. Go meaning gavi, cow. Go meaning is the cup. Go meaning is the Veda. Go meaning is the, you know, this is the many name of this go. Vardhan meaning, who is the Krishna's senses? Who is the, fulfill the Krishna's all senses? You know, so this name is the go Vardhan. So how he fulfilled Krishna's all senses? So Krishna is the, you know, doing so very nice pastime. He's doing Giriraj Govardhan. Cow coming, eating grass from Giriraj Govardhan. And they are giving meal. And this milk, through this milk making so many things, this milk making. So, and another topmost, he fulfilled senses meaning. So, Krishna, the among the pastime, this Rasalila is the topmost pastime, the among the pastime. So, Krishna, he wants to be Rasalila. But how can do Rasalila without Braj Gopi and Radharani? Absolute pastime. So, when Krishna, he carried this Giriraj Govardhan. Like this example of how one hero, he attractive this heroine, how they are front of this heroine, he's saying some activity, you know. Like this, when Krishna, he carried this Giriraj Govardhan, only 7 old age, and 7 crores, and 7 days. When Krishna, he carried this Giriraj Govardhan,
can easily bag Prajapati's body. Krishna is so powerful, you know. Krishna is so, so easily they are attractive. So then this Rasalila becomes, you know, fulfilled this Rasalila. So many, many way Giriraj Govardhan is the fulfilled Krishna senses. So this name is the Giriraj Govardhan. Okay. And you can, you know, I am going to Samhoyar now. There are some festival. So tomorrow our parikrama is the, you know, tomorrow parikrama is the our Kamyavan. So today, tomorrow is the Sunday, but tomorrow is the physical time for your class. If all devotees there is the agree, you know, day after tomorrow, what is the program? You don't know? No program. So if everybody wants day after tomorrow, Ekadasi, Ekadasi? So I can... Okay. If there want Ekadasi, I can give class, okay? Ekadasi, day after tomorrow, I can give class, okay? Гурудев сейчас идет на программу. Завтра будет парикрама в Камьяване, довольно большая по времени, поэтому завтра класс он не сможет дать. Он предлагает нам всем послезавтра, если удобно, это понедельник будет в Экадаши, провести встречу в Зуме. Откликнитесь, пожалуйста, как вам такое предложение? Окей. Окей, спасибо. Окей. Итак, продолжаем слушать о харидасах, о слугах Господа. Будьте дар катха, with the listening харикатха. Лалита Сундари, Баларам Кришна Прия, Сиам Сундар, Радика ки джай, Нанаман Манджари ки джай, Кришна Камини, Сварупури, Индулекха Диди ки, Санатана Махарадж ки джай. Madhav Priya Das ki jai, Indulekha Diji ki jai, Ananda Mohan ki jai, Ananga Mohini ki jai, Lalita Sundari Diji ki jai, Ananda Pradayini ki jai, and this family ki jai, Amal Krishna Prabhu ki jai, Ladini Sakti ki jai, Bhanu Dulari ki jai, Vrindavan Das ki jai, Radha Ramana Prabhu ki jai, Дижа Шри Гурудев ки джай, джай Шри Гурудев ки джай. And Вриндаван Дас, Радха Рамай, and what is it? Джай Шри. And Вриндаван Дас, Нараяни, and Баларам Дас, what is his name? Андре ки джай. Okay. Now you are listening translation, okay? Шила Гурудев ки джай. Шила Прабхупада ки джай. Гурудев, я думаю, сейчас пойдет на программу, а мы закончим обсуждать то, что он рассказал. Итак, мы обсудили, что есть разные харидасы, есть разные слуги Господа Хари. Но есть среди них харидаса Варья, то есть самый лучший слуга, несравненный, самый возвышенный. Кто это? Гирирадж Говардан. Как он служен Господу? Пания Суяваса Кандара Кандамолаи. Он предлагает Господу сиденье, асну. Например, когда к нам в гости приходит кто-то, что мы предлагаем? Мы предлагаем присесть. Также и у Гирираджа Говардана есть прекрасное чудесное сиденье, есть чудесные симхасаны, то есть золотой трон для Господа. Кроме того, на Гирирадже есть замечательные пещеры. Они очень красивые, и они очень подходят для игр Господа, поскольку летом там не жарко, а в холодное время года там не холодно. То есть там всегда оптимальная температура. Пания. На Гирираджа Говардане чудесный водопад, из которых Господь может напиться, утолить свою жажду. Кандара Кандара Молай. Там есть разные виды овощей и фруктов, например, сладкий картофель. Скоро давай. Дорогие приятные, пожалуйста, выключите микрофон. И чего? Владенечка, микрофон выключи, пожалуйста. Благодарю. Спасибо. Там чудесные цветы, чудесные деревья. Например, в материальном мире на одном дереве растут какие-то одни конкретные плоды или цветы. На одном растении цветы одного вида. Однако на Гирираджа Говардане по указанию Вринды Деви растут такие чудесные деревья, на которых сразу все виды фруктов присутствуют. Либо такие цветы, где сразу имеются разные виды соцветия. Например,
бели, чамели, кетики, малати, розы. То есть все виды цветов, все виды листиков можно в латине кирираджи гавардану. И из этих чудесных благоухающих цветов делают чудесные кунжи, беседки для игр Господа. Либо они делаются только из цветочков, либо из листиков. То есть разные виды цветов можно найти на Гирираджа Гавардана. Все, что нужно для служения Господу. То есть, смотрите, там получается есть и сиденья для Господа, и пещеры, и вода, и разные фрукты, разные цветы. То есть все это доступно на Гирираджа Гавардана. Кроме того, когда мы омываем божеств, что мы используем? Панчамриту, 5 ингредиентов. Все их также можно найти на Гирираджа Гавардане. Например, там есть мед, который делают чудесные пчелы. Там растет сахарный тростник, из которого можно получить вкусный сахар. На Гавардане пасутся коровы, едят сочную траву и дают вкусное молоко. Из молока можно получить йогурт и ги. То есть все составляющие – мед, сахар, молоко, йогурт и ги, топленое масло, можно получить из того, что дает Гирираджа Гавардана. То есть все, что необходимо для служения Кришне, он предоставляет. Почему такой возвышенный слуга, как Гирираджа Гавардана, принимает облик камня, холма? Гурудев Шрила Бхактивиданта Нараяна Гасвами Махарадж объяснял две причины. Первое. Прамада Мадна Лила Кандаре Кандарате. Кришна является сокровенной икрой Сраджа Гопи на Гирираджа Гавардана. И для того, чтобы им было комфортно, чтобы они не стеснялись, Гирираджа Гавардана принимает облик камня. Например, когда мы с вами заходим в ванну, принимаем омовение, мы же не стесняемся стен, потому что мы понимаем, что это стены, это камень, неодушевленный предмет. Поэтому Гирираджа Гавардана, чтобы сохранять почтительное расстояние, дистанцию, чтобы не смущать божественную читу Шишараду Кришну, в их божественных лилах принимает облик камня, чтобы они не стеснялись. Это первая причина. Вторая причина. Гирирадж принимает облик камня, как бы цепенея. И это один из признаков экстаза, вызванной любовью, премой, любовью к Господу. Есть 8 признаков премы. Таких как сведа, то есть когда человек потеет, кампа, когда он начинает трепетать, ашру, когда у него текут слезы, пулака, когда он ликует. И одно из таких проявлений – это оцепенение, когда все чувства полностью замирают. И Гирираджа Гавардана настолько переполнен возвышенной любовью к Господу, что от этой любви он замирает, поэтому он предстает как камень. Он так любит Господа, что от прикосновения его стоп Гирираджа Гавардана плавится, поэтому все камешки на Гирирадже очень округлые. Обратите внимание, если вы были на Гирираджа Гавардане, если поедете, там все камешки без зазубринок острых, они очень гладкие, как будто бы их ги топленым маслом полили. Почему? Потому что когда Кришна касается своими лотосными стопами Гирираджа Гавардана, он плавится. Что означает Говардхан? Первая часть го имеет разные значения, разные смыслы. Го – это и чувства, и коровы, и телята, и веды. Вардхан означает, что Гирираджа Гавардан наслаждает все чувства Кришны в полной мере. Как он это делает? Во-первых, многие игры проявлены на Гирираджа Гавардана. Во-вторых, там пасутся коровы, которые дают, как мы выше обсудили, молоко, из которого получают йогурт, из которого получают ги. Кроме того, там происходит высшая игра Господа, высшая его божественная лила, это раса лила, та, которая дарует наибольшую радость трансцендентным чувствам Господа. Где это происходит? На Гирираджа Гавардане. Кроме того, Гирираджа Гавардана помогает Кришне завоевать сердца в Раджа Гопи. Ведь без них раса лила, эта божественная игра, была бы невозможна. Для того, чтобы явить раса лилу, Кришне нужно было сначала завоевать сердца в Раджа Гопи. Что он сделал для этого? Он понял Гирираджа Гавардана. Ему нужно было совершить какой-то подвиг. Так же, как герой привлекает героинь. Поэтому Кришна, когда ему было 7 лет всего, поднял на 7 дней огромный Гирираджа Гавардана размером 7 крош. И тогда в Раджа Гопи подумали, какой Кришна красивый, это же сам Верховный Господь, какой он сильный. И они привлеклись его силой, его могуществом, и стала возможна их трансцендентная божественная духовная раса лила. Это то, что Гуруджи рассказал сегодня. Завтра, повторюсь, парикрама на Камьяване, поэтому зум будет невозможен, и, скорее всего, дальше он будет в Экадаше послезавтра. Хари-харима. Поклоны всем. Кришна камень, а можно еще раз Говардхан, что значит? Го, первая частичка, чувства, коровы, телята, веды.
Вардхан удовлетворяет. То есть то, что удовлетворяет, получается, и чувства. И Гурудев в других лекциях говорил, что поскольку го значит не только чувства, но и коровы, телята, Вардхан дает все, что нужно и коровам, и телятам. То есть го Вардхан и чувства Кришны наслаждает и заботится о спутниках Господа, о коровах, о телятах и так далее. А веда, то есть он как-то удовлетворяет веду или как? Не знаю, это, про веду не слышала. Можно будет спросить. Спасибо за перевод. Вам спасибо. А сможете переводить в понедельник Ашвара Пури Прабху? Понедельник. Давно вас уже не слышали. Не знаете. Хорошо. Хари Бол, поклон. Спасибо огромное за перевод. Спасибо большое. Спасибо, рада. Хари Бол.